Бог каждому из нас иметь такого друга. Я счастлив, я благодарю Бога за то, что он свел меня однажды с ним. И я надеюсь и молю Бога, что мы прошли по жизни достойно и эту дружбу пронесли. Вы народились в Белой Церкви, Бел... так? Белокоренный житель. Коренный житель. Что для вас это место? Это моя родина, знаете как, маленькая, но это моя родина. Не вся Украина, а вот именно город Белая Церковь. И... Плюс у меня здесь живут дети, мои дети. И мне, конечно, очень хочется, чтобы наш город был показательным во всех, во всех отношениях. А как вы бачите себе это идеальное место в ваших очах? Ну, знаете, когда, наверное, условия созданы не для элиты и для верхушки города, а условия созданы для любого гражданина города нормальные. То есть когда тепло в квартире, когда дороги асфальтированы, когда фонари светят. Когда лифты работают, когда люди ходят и э, хотят пойти погулять по городу, просто пройтись по улице. Вы бачите стратегию, как это У вас есть в голове план? Вы знаете, у нас у э, вот цели и задачи у людей разные, да, или понимание разное. Вроде как все понимают, должны зарабатывать. Но есть одни люди, которые зарабатывают на э, созидании и на том, что они строят, там, э, созидают. А другие есть на том, что продают то, что созидали другие. Так, да, единственное, что, чем плохая такая практика, что оно заканчивается. И этим ты не создашь себе, ни себе авторитет, ни авторитет той команде, которая, с которой ты работаешь. А вот когда ты созидаешь, когда ты строишь, ты и себе делаешь, и для других делаешь. И у меня очень оптимистичные прогнозы, учитывая еще то, что пришли к власти промышленники то есть те, которые действительно понимают только за счет возрождения. Промишленності і е, предприяті в Україні ми можемо е, досі економічного там благополуччя, соціального благополуччя. У вас така велика практика на рахунок вдихнути життя у щось таке, що вже ж ледь животіло, як то кажуть. А от на вашому рідному місті, як ви гадаєте, що в першу чергу дуже потребує, щоб в нього вдихнули життя? Ви знаєте, невірне жилишне комунальне господарство. Наверное, це та саме тема. тема. Ета теж под'їзди, те кровлі на домах. это э, коммуникации, система это и водоснабжение, и тепло. Знову все упирается в гроши для того, чтобы это все реконструировать и покращить. Вот как тут быть? Вы знаете, я все время, <связываю> вы знаете, я все время говорю по поводу того, что нет дефицита сегодня денег. Есть дефицит, дефицит, совести у людей. Понимаете, когда за несколько лет продано в городе больше 100, или в пределах 180 объектов, коммунальной собственности. Ну, о каких деньгах мы говорим? Где же эти деньги? Или говорим, возьмем общественный транспорт, который сегодня э, люди, пенсионеры, ветераны, да, льготная категория, которых сегодня унижают и высаживают э, с маршрутов э, ну, при этом э, город получает каждый год субвенции порядка 11 миллионов гривен на эти категории населения. Мы понимаем, не видят их ни перевозчики, те, которые возят не видят их те льготники. То есть где-то они эти деньги вроде как прошли. Да издеваются. Где-то, ну, в песок, знаете, <с ушла <с как <с вода в песок. А троллейбусный парк сегодня загибается. По 4 месяца, по 5 не получают заработную плату. Хотя везде это выгодно, у нас-то не выгодно перевозки. Ну и таких примеров, поверьте, я могу приводить по городу примеров десятки. И еще второй неприятный момент в городе, то, что много предприятий из города ушло. То есть перерегистрировалась в других районах или в других городах. Знаете, когда раз пришел с проблемой, не прореагировали, второй раз надоедает ходить, тем более, когда ты крупный налогоплательщик, когда ты понимаешь, что ты серьезный вклад делаешь в бюджет города, ну и как минимум, когда ты приходишь, просишь не за себя, а за коллектив, за тех людей, которые работают и живут, ну, тогда, ну, знаете, как-то очень неприятно. Олександр переконаний, що має механізм і спосіб його впровадження в життя, щоб відрегулювати тарифи, позбавитись невиправдано високих цін на послуги, полегшити життя стареньким, спростивши їм процедуру отримання субсидій, тобто планів у нього мільйон, і він не боїться їх не втілити. А гарантією такої впевненості є одна дуже проста, але дуже вагома причина: в цьому місті житимуть його п'ятеро дітей, і він ні за що не допустить, щоб їм було соромно за татка. На початку нашей разговора сказала, что вы очень рано дружились, а вы подчеркнула, что вы в 17 лет уже семью. И вот что э, для вас ваша семья? Расскажите мне нитршкой про вашу семью. Я знаю, что у вас пятеро детей. Да, у меня пятеро детей. Вот сын старший, сын неделю назад ушел в армию. Для меня, наверное, семья это тот тыл, тот бульдозер, который стоит сзади меня и постоянно меня подпирает, который поддерживает меня в моих начинаниях, который поддерживает меня в моих где-то может быть поражениях. Мне повезло очень со Светланой. Угу. Я, мы прожи, прожили уже 10 лет с ней. И я очень счастлив, что у меня действительно есть э, такой единомышленник э, ну, во всех отношениях. Мне в жизни очень повезло встретить на своем пути заботливого, любящего мужа. Я с радостью иду с ним по жизни. Комфортно себя при этом чувствую. Я восхищаюсь его светлыми идеями, я восхищаюсь его работоспособностью, его целеустремленностью, умением решать сложнейшие задачи. И он обожает детей, дети обожают его. Он может их баловать, но при этом остается с ними и строгим, и требовательным. А вот виховання детей, такой момент, вы просто про батька своего рассказывали, Який за працею у вас и выховывал, а у вас как? Ну, наверное, тут есть маленький недостаток с моей стороны, потому что я как воскресный папа, знаете, как вечерами бывает такое, что даже там ребенок спрашивает, мама, а папа был дома, <laughs> потому что поздно пришел, а рано уже ушел Но в этом плане стараемся привить к детям, скажем, любовь к труду. У нас дети работают на огороде, они садят картошку, они помогают во дворе, они обрезают деревья, то есть они косят траву. Я дорожу каждой минуткой, та, которая нам дана пробыть вместе. Мы очень любим совместно с детьми где-то как-то отдыхать, выкраивать эти выходные. То есть это настолько бесценные минутки и настолько радостные, мы очень-очень ими дорожим. Скажіть, будь ласка, от ви так вже багато вмієте і розумієте, розбираєтеся багато в чому. От є щось таке, чого вам ну, так хочеться навчитися? Ну, я э, увікаю дайвінгом підводним плаванням. І, в принципі, мені ще цікаво, я хочу навчитися підводній охоті. А якщо запитати про життя, що попереду? Впереді, мабуть, зараз колосально огромний тяжелий труд. Сомнені в тому, що я виграю на цій збирательній кампанії, у мене практично немає. я понимаю, что, ну, наверное, на ближайших лет пять загадывать не стоит. Почему? Потому что, наверное, если я уйду с города после выборов куда-то выше, то меня, наверное, не поймут ни жители, ни я сам. Сначала нужно, как, знаете, как, как минимум оправдать те надежды и доверия, которые мне сегодня проявляют люди и, и доверяют. Я вам желаю, чтобы вам выстачило сил их выправдать. Спасибо. Дякую вам за разговор.